Всем привет! Сегодня будет большое видео про то, как работать в Archicad с полного нуля и сделать вот такой файл. Я покажу, как это сделать на примере одного помещения санузла. Мы построим его чертеж, сделаем развертки и модель. Покажу, как это все размещать на листе и что вообще нужно делать, если вы еще до этого никогда не работали в Archicad, а уже хотите сделать и развертки, и вот такой 3D красивый вид. Давайте перейду в новый файл, который я создал. Абсолютно новый, еще даже не сохранен, называется без имени. Ничего здесь не изменено, прям вот как вы открыли Archicad, все, больше ничего здесь не менялось. Нажимаю файл, сразу сохраню, сохранить как, и назову его санузел. Все, здесь выбираю обязательно PLN и нажимаю сохранить. Все, теперь файл сохранен, вот он называется санузел, это можно увидеть в карте проекта сразу, вот так называется. Начну с самых основ. Если вы никогда не работали в Archicad, я объясню, что здесь находится и зачем нам нужно. В центре у нас рабочее поле, слева у нас инструменты, которые мы чертим, ниже у нас инструменты для создания проекций и внизу инструменты для документирования ваших чертежей. Справа у нас навигация по нашему проекту. Это карта проектов, карта видов, макеты и набор издателей. Я все это частично в этом видео затрону. Сверху у нас, например, выбран инструмент стена и находятся параметры этого инструмента. Для удобства я всегда себе вот так вот немножко растягиваю, чтобы сразу я видел все параметры здесь. Здесь еще выведены дополнительные команды, которые приходится часто использовать. Они здесь выведены по умолчанию. Давайте как раз донастроим наше рабочее пространство, окружающую среду, она так называется в Archicad, и выведем сюда дополнительные команды. Я нажимаю окно, табло команд, и мне понадобится панель реквизитов, вот она появляется. Еще мне понадобится одна команда, она находится вот здесь, еще табло команд, и называется вот так, упорядочение элементов. Выбрать, вот она появилась. Также понадобится еще одна панель. Нажимаю панели. И здесь она называется панель слоев. Вот так она выглядит. Чтобы их разместить, они не были у вас в рабочем поле, их нужно просто перетянуть. Вот так перетягиваю наверх и фиксирую. А эту я размещу внизу. После того, как мы подготовили окружающую среду, нужно настроить масштаб и подготовить наше рабочее поле к черчению. Масштаб настраивается вот здесь. Это табло оперативных параметров. Выбираю масштаб 1 к 50. Также мне потребуется настроить этажи. Вы нажимаете Ctrl и 7 и вылазит вот такое окно. Здесь нужно будет настроить высоту вашего этажа. Я советую для интерьеров принимать за высоту этажа в Archicad высоту от проектного нуля, от чистового пола, до чернового потолка. В моем проекте это будет 2800 мм. Это нужно для того, чтобы удобно привязывать стены. И в случае чего это изменять потом. Все, нажимаю ОК. У меня здесь изменилась высота моего этажа и уровень второго этажа. Для интерьеров это все принимается условно и для удобства. Нажимаем ОК. После того, как мы подготовили наше пространство к работе, можно уже начинать чертить. Остается только удалить лишнее. Здесь по умолчанию установлены фасады, я их удаляю. Выбираю все и нажимаю удалить. Удалить проекцию. Все равно удалить. Все, теперь у нас полностью чистое рабочее поле. Для правильной организации работы и черчения вам потребуется использовать обязательно слои. Что такое слои, я сейчас попытаюсь объяснить на пальцах, если вы никогда до этого не работали в программе со слоями. На примере чертежей. Представим, что слой — это один лист очень тонкой прозрачной бумаги, кальки. И вы на одном из этих листов чертите стены внешние вашего помещения. На другом листе
чертите только внутренние перегородки. На третьем листе слое чертите только мебель. И когда вы накладываете один слой на другой, так как бумага просвечивается, вы видите полную картину. В Архикаде все то же самое. Сейчас откроем слои. Просто кликайте сюда. И вот справа у нас есть наши слои. Слева это комбинации. Сейчас я про них тоже расскажу. Так вот, в Архикаде все как и с бумагой. На каких-то слоях вы чертите перегородки, на каких-то стены, на других мебель, на третьих размеры. И так для разных чертежей свои слои. Чтобы работать правильно, я советую удалить вам все слои, которые здесь есть, и создавать новые слои для себя. Потому что здесь их много, можно в них запутаться, какой-то элемент положите не на тот слой, потом потеряется. В общем, лучше все удалить и полностью работать заново, делать все для себя. Возможно, на будущее для своего шаблона. Я выбираю первый слой, который находится под слоем Архикад. Слой Архикад удалить нельзя, он здесь основной. И последний с нажатой клавишей Shift. Здесь нажимаю крестик. Все слои удалятся. Нажимаю удалить. У меня остается один слой. Также слева есть уже заготовленные по умолчанию в Архикад комбинации. Они мне тоже не нужны. Мы с вами создадим новые. Удаляем их. Удалить их можно также. Выбираем через Shift и нажимаем крестик. Мне не нужна ни одна комбинация. Давайте теперь я создам свои собственные слои. Для этого урока мне потребуется несколько слоев. Это будет слой стен, это будет слой ограничивающих перекрытий, чернового для пола и чернового для потолка. Будет слой для новых полов, слой для потолка, слой для мебели, слой для размеров и слой для разверток. Сейчас я покажу, как создать один слой, а остальные просто создам на ускоренной перемотке. Чтобы создать слой, нажимаете «Создать». У вас создается новый слой и называйте его как вам удобно. Набираю имя слоя, это будет стены. И все достаточно. Окей. По такой же аналогии я создам и другие слои. После того, как я создал слои, мне нужно создать для них комбинации. Комбинация — это запомненная Архикадом последовательность включенных слоев. То есть сейчас я создам комбинацию, на которой у меня будут включены все слои, кроме слоя разверток. Поэтому я и назвал его номер 2, потому что на чертеже я не хочу, чтобы у меня потом были показаны развертки. На чертеже для мебели. Скрываю. Когда здесь открыты глаза, это значит слой отображается у вас здесь в рабочем поле. Я нажимаю «Новая комбинация» и назову ее «План мебели». Также я создам еще одну комбинацию для плана разверток. На ней мне не нужны уже будут размеры мебели, а нужны будут развертки. Поэтому я отключаю размеры мебели и включаю развертки. Это на будущее. Теперь выбираю комбинацию «План мебели» и нажимаю «Ок». Мы можем видеть, что она появилась здесь внизу в табло оперативных параметров. И мы можем между ними переключаться. Выбираю комбинацию «План мебели» и теперь приступим наконец к черчению. Выберу инструмент «Стена». Он находится вот здесь и выглядит вот так. Сразу перехожу в его настройки. Чтобы перейти в настройки, нажимаю сюда. Здесь в настройках вы видите вот такую миниатюру. Сверху она привязана к второму этажу, а снизу она привязана к первому этажу. И здесь выбираем к чему. Выберу проектный 0, и она будет у меня привязана на 100 мм ниже, чем проектный 0. 100 мм это как раз порог. Место, в котором будет организовываться пирог чистовых покрытий. Ввожу минус 100. И на миниатюре видно, что стена опустилась чуть-чуть вниз, а здесь поднялась. Общая высота у меня этажа была 2800, а с отступлением 100 мм вниз здесь отображается ее размер 2900. Это то, что мне нужно. Дальше я выбираю, что эта стена будет из одного строительного материала и выбираю
строительный материал для этой стены. Давайте так и оставим. Кирпич глиняный, пусть он и будет. Здесь выбираем толщину. Мне большая не нужна. Я выберу толщину в пол кирпича. Это 120 мм. И прибавлю к ней 15 мм, заложенные на плитку и клей. 135 мм. Линию привязки пока не настраиваем. Отображение на плане в разрезе нам не пригодится. Мы сделаем это при помощи графической замены. Все, больше никакие настройки настраивать не нужно. Нажимаем ОК. Теперь мне нужно начертить эту стену. Если у вас есть обмеры, переносите их сюда, просто перетягивайте в рабочее поле. И по ним сверяйтесь и чертите, как вам удобно. Я просто перенесу сюда файл, который у меня заранее подготовлен для этого урока. Выбираю файл, перетаскиваю и выбираю ему слой. Пусть он будет у меня на слое Archicad. Также давайте не забудем настроить слой для стены. Выбираю и кладу стены на слой 0.1 стены. Теперь для удобства я подвину это вот сюда, поближе к точке начала координат. И можем смасштабировать этот файл. Также вы можете его декомпозировать, но представим, что у вас картинка, я показываю, как масштабировать. Я нажимаю Ctrl-K на клавиатуре, здесь обязательно стоит галочка «Определить графически», нажимаю ОК и по какому-нибудь размеру смасштабирую. То есть кликаю на начальную точку и на конечную точку этого размера. И теперь с клавиатуры ввожу значение 1570 мм. Готово. Выбираю инструмент «Стена». Он уже содержит в себе те настройки, которые мы сохраняли. И просто примерно по этой картинке очерчиваю контур. Начну отсюда и ввожу 1570, 870. Проверяйте, чтобы у вас был угол 90 градусов. И вот так закончу построение. После того, как у меня стены сошлись, они заканчивают свое построение и замыкаются. Теперь мне этот чертеж не нужен, я отставлю его в сторону, либо просто потом удалю. Теперь нужно разместить здесь в стенах дверь. Для этого я выбираю инструмент «Дверь». Ему слой не нужно выбирать. Она автоматически присоединяется к стене и находится на том слое, на котором стена. Выбираю дверь, также перехожу в ее настройки и введу ширину проема будет 700. Давайте у этой двери настроим отображение. Я хочу включить ей наличники. Чтобы это сделать, я нажимаю параметры открывания двери, дополнительные элементы. А наличники у меня уже настроены, но здесь они сейчас не отображаются, и это как раз таки из-за одной настройки, которую я вам сейчас продемонстрирую. Давайте сначала настрою наличники. Сначала наружный, сделаю его 70 мм, и потом внутренний, тоже сделаю 70 мм. Нажимаю ОК, размещаю дверь, в какую сторону она там открывалась, наружу. Щелкаю и размещаю. Сейчас наличников не видно. Как их включить? По умолчанию здесь настроены параметры модельного вида. Это очередные оперативные параметры, очередные дополнительные настройки в Archicad. Переходите вот в это окно, щелкаете сюда и здесь изменяете детализацию символов дверей, окон и световых люков. Выбираете полный открытое полотно. Больше ничего менять не нужно, просто повторите за мной. Нажимаете ОК, и теперь мы видим, у нашей двери появились наличники, коробка подетальнее, и выглядит она теперь поправдоподобнее. Я хватаюсь за край проема, довожу его до сюда и хочу отодвинуть ее на 100 мм от этой стены. Чтобы это сделать, я ввожу 100 мм, нажимаю минус и нажимаю затем Enter. Теперь дверь отодвинулась ровно на 100 мм от края стены. После того, как я сделал стены, сделал дверь, я сделаю ограничивающие перекрытия. Черновое перекрытие пола и черновое перекрытие потолка.
Выбираю инструмент перекрытия. Перехожу в его настройки, выбираю слой, перекрытие существующее. Здесь ввожу ему минус 100 мм. Привязку оставляю вот такую. Эта плоскость привязки значит, что перекрытие всей своей толщиной будет уходить вниз от линии привязки. Это будет уходить вверх. Это удобнее использовать для полов, это, соответственно, для потолков. Толщину перекрытия я задам 220 мм. Больше никакие настройки здесь настраивать я не буду. Нажимаю ОК, навожусь на угол стены, либо на какую-то ее часть, сжимаю клавишу пробел, и у меня обводится она вот такой голубой линией. После этого я просто щелкаю мышкой, слежу, чтобы у меня полностью был контур перекрытия, а не вот так вот какая-то отдельная часть. Кликаю, и теперь это перекрытие у меня размещено здесь. Давайте перейдем в 3D и посмотрим, как это выглядит. Мне нужно показать здесь все слои. Не пугайтесь, если у вас показывает только перекрытие, хотя стены мы нарисовали. Нужно показать все слои. Для этого мы специально выводили команду. Вот она здесь у нас внизу. Щелкаем, и у нас появилась теперь дверь, стены и перекрытие. Здесь мы можем измерить высоту нашего санузла. Нажимаем английскую букву М, хватаемся сюда и хватаемся за верх. Видим, что расстояние 2900 мм, все как я и задавал, все получается правильно. Теперь я здесь покажу, как работает 3D. Выбираю перекрытие, хватаю сюда, выбираю вот эту настройку, перетаскиваю доверх, нажимаю Ctrl, и видите, под курсором появился плюс. Это значит, элемент копируется. Выбираю ОК, и теперь он у меня привязан так вниз. Чтобы привязать его наверх, так как это потолок, я просто здесь в настройках щелкаю, и он перекидывается вот так наверх. Все, теперь у нас есть санузел. Чтобы удобно было управлять вам в 3D, здесь почти как в видеоиграх, нажимайте букву U русскую и можете вот так перемещаться при помощи клавиш W, S, A, D. Вот мы уже находимся в нашем будущем санузле. Давайте я вернусь на план этажа. После того, как мы создали черновую коробку нашего будущего санузла, я создам новые полы и новый потолок, который уже будет чистовый. Сделаю это просто при помощи перекрытий. Вы можете сделать это при помощи многослойных конструкций. Как использовать и применять многослойные конструкции, как их создавать, у меня есть видео на канале. Оно будет по ссылке в описании. И вообще все видео, которые имеют отношение к этому ролику, все они будут в описании, либо всплывать у вас здесь наверху в подсказках. Я выбираю, опять же, перекрытие, но теперь я поменяю ему слой. Это будут новые полы. Материал выберу бетон легкий. Высота уже будет 100 мм и от нуля. Также зажимаю пробел. Вы можете его чертить вручную. Хотите построением, например, вот таким по углам, либо просто при помощи клавиши пробел. Кому как удобнее, тот так и работает. Заканчиваем. Вот у нас создалось это перекрытие. Смотрим в 3D. Можем видеть, что это перекрытие уже с границами вот здесь находится. Также я условно создам перекрытие потолка из гипсокартона. Представим, что это опус гипсокартона на 100 мм. Я просто перемещу это перекрытие наверх. Также при помощи клавиши Ctrl его дублирую. Поставлю ему привязку вот так наверх и опущу на 100 мм вниз. Присвою ему материал условно гипсокартон. Вы также можете создавать многослойные конструкции по другому видео и уже назначать сюда многослойную конструкцию. Пусть будет гипсокартон влагостойкий. Теперь у нас есть стяжка и полы, и потолок. Вернемся на план этажа.
Теперь я хочу нанести покрытие на наши стены, полы и потолок. У меня есть на канале видео, как создать покрытие. Давайте я его здесь повторю и создам покрытие. Нажимаю на панель реквизитов, которую мы вызвали, на такую кисточку. Это покрытие. И здесь создаю новое. Создать. Пусть будет дубликат, например, какой-нибудь плитки. Плитка, вот, 60 на 60, отлично. То, что мне как раз и надо. Керамогранит будет 600 на 600. И назову его керамогранит 600 на 600. Все, нажимаю ОК. У меня создано покрытие. Вот, керамогранит 600 на 600. Я применю ему текстуру, которая у меня заранее подготовлена. Керамогранит 600 на 600. Вы можете скачать текстуру из интернета и применять ее в своем проекте. Нажимаю ОК. Настраиваю ее размеры. 600 на 600. Все, теперь перехожу на другой движок. И здесь применяю обновление параметров из основного механизма. Теперь у нас этот шарик превращается в такой вот шарик с керамогранитом. Все, нажимаю ОК. Здесь окно немножко большое. Я его уменьшу. Все, и теперь видно, что нажимаю ОК. Теперь это покрытие я хочу нанести. Для этого мне нужно вызвать табло визуализации. Я нажимаю документ, визуализация и здесь окраска поверхностей. Появляется вот такое табло. Здесь ввожу керамогранит. Можно просто начало. Вот он, керамогранит 600 на 600. Появляется кисточка. И выбираете вот такой вариант нанесения этого покрытия. Теперь, когда вы наводитесь на какую-то стену, она автоматически у вас перекрашивается. А так как толщину плитки я уже заложил, то можно не беспокоиться о том, что она не учтена. Также я наношу его на полы. Здесь у меня часть не покрасилась. Это легко исправить. Просто заходим в настройки стены. Кстати, сейчас я выбрал стену, она выбралась полностью, все стены выбрались. Мне это не нужно. Я нажимаю Alt-G, P русская, и выбираю стену просто. Теперь она выделяется сама по себе. Здесь в настройках стены выбираю замены. И у торцов тоже выбираю керамогранит. Здесь можно нажать просто связующую кнопку. Щелкаю и автоматически перекрашивается. Что касается потолка. Давайте покрасим его в белый цвет. Отлично, здесь сразу выбрана краска белила титановые. Вы можете там выбрать, какую вам хочется. Все, теперь уже санузел становится похож на санузел. Что касается отображения. В таком маленьком помещении неудобно работать, когда угол обзора маленький. Как это поправить? Нажимаете вид, параметры 3D вида, параметры 3D проекции. И здесь вводите 120 градусов. Вот теперь намного удобнее управляться с 3D видом. После того, как вы нанесли покрытие, вам нужно их привязать к какой-то конкретной точке, к началу раскладки. Давайте так и сделаем. Для этого мне потребуется выбрать все стены. Я нажимаю на одну, нажимаю Alt-G, и у меня они выбираются все сами по себе. И давайте выберем, к какой точке мы будем привязывать наш керамогранит. Вот, например, от этого угла пусть стартуют. Для этого я нажимаю опять же документ, визуализация, и здесь привязка 3D текстуры. Задать начало. Я приближаюсь в этот угол, чтобы не промазать, и щелкаю четко по нему. И теперь вижу, что у меня начало плитки берут теперь из этого угла. Также я поступлю и с полами. Выбираю документ, визуализация, привязка 3D текстуры, задать начало. И щелкаю сюда. Вот теперь видно, что плитка вся привязана, и швы совпадают на полу и на стенах. После того, как мы настроили и нанесли покрытие, давайте перейдем к созданию мебели. Перехожу сюда. И так как это санузел, я начну с унитаза.
Унитаз будет в коробе. Давайте я создам короб инсталляции. Выбираю инструмент стена, выбираю ему строительный материал. Все будет показано условно. Гипсокартон. Также можете выбирать и делать многослойную конструкцию. Я для скорости просто сделаю это условно. Толщина будет 200 мм. Слой стены меня устраивает. Привязка будет также от -100, но до второго этажа мне короб здесь высокий не нужен. Я выбираю не связан и задаю ему сам высоту. Так как у меня от нуля до верха короба будет 1200 мм, мне нужно получить это значение. Короб у меня стартует от -100, значит я веду 1300. 1200 плюс 100. Нажимаю ОК. И начерчу этот короб. Я вот сейчас его сделаю вот так. Отдельно потом разверну ему привязку. И доведу до сюда. 200 минус Enter. Вот, теперь этот короб у меня привязан. И давайте посмотрим, как он выглядит в 3D. Кстати, давайте нанесем на него тоже керамогранит. Вот так, готово. С этой стороны не нужно. Вот, теперь у нас есть короб из керамогранита. Причем он у него привязан по центру, и это смотрится даже неплохо. Так и оставлю. Теперь перейдем к мебели. Я выбираю инструмент объект. Вот так он выглядит. Перехожу в его настройки. Для начала я выбираю слой. Обязательно мебель. Вот он у меня. И здесь вы можете вот так выбирать в каталогах какую-то конкретную мебель. Но я уже не помню, когда последний раз пользовался именно выбором через каталоги. Удобнее всего это делать через поиск. Здесь я так и сделаю. Унитаз. И выбираю, какой унитаз я буду применять. Унитаз 27. Теперь у каждого объекта свои настройки. Рассказывать про это очень долго. Лучше самим пробовать, тестировать и запоминать, какие объекты вам нужны, какие настройки в них нужны. Давайте, здесь есть картинки, выберем унитаз. Пусть будет такой. И бачок у нас будет встроенный в стену бачок. Здесь мы можем выбрать кнопку. Пусть она будет вот такая прямая. Размеры его вы также можете задать от руки. Я поставлю 550. 360 и 400 высота. Здесь есть вот такие вот миниатюры, по ним все понятно, что этот размер обозначает. Ну и также у нас есть вот такое отображение. Можете посмотреть, как он выглядит вот так. Кстати, по поводу его цвета. Такой цвет мне точно не подойдет. Здесь во вкладке «Модель» можно сразу полностью заменить весь цвет унитаза. Либо выбрать вот здесь отображение и покрытие, и вручную менять покрытие. То есть сам прибор, сиденье, кнопку можно как-то покрасить. Ну, я для скорости просто покрашу через модель. Все, универсальное мне не надо, я поставлю глянцевая краска белая. Она, в принципе, смотрится неплохо. Нажимаю ОК. Смотрим, чтобы унитаз у нас стоял на нашем проектном нуле. И щелкаем в любом месте. Теперь я его разверну. Чтобы развернуть, вы щелкаете по самому унитазу и выбираете здесь инструмент. Здесь есть поворот, здесь есть зеркальное отражение. Оно как раз мне сейчас подойдет. Я вот так зеркально отражаю и перемещаю его вниз. Чтобы перемещать инструмент, вы используете также эту панельку. Выбираете здесь, вот так выглядит перемещение и перемещайте. Проще запомнить горячие клавиши. Это для перемещения Ctrl-D, для поворота Ctrl-E английская, а это Ctrl-M английская. И перемещаю унитаз вот сюда. В 27-м архикаде есть удобная функция. Нажимаю 2, разделить, и он размещается ровно по центру. Я не хочу видеть вот эту трубу здесь, она только мне портит вид, поэтому я ее отключу. Я выбираю соединение. И подключение воды и подключение канализации отключаю. Все, теперь унитаз выглядит нормально. Я его дублировал, случайно нажал Ctrl. Удаляю.
И теперь смотрим в 3D. Вот у нас появился унитаз. Давайте кнопку опустим, потому что она у нас получается выше, чем нужно. Я выбираю настройки. И высота бачка пусть будет 1100. Вот так выглядит намного лучше. Теперь давайте разместим умывальник. Я выбираю унитаз, через Ctrl копирую его и уже буду перенастраивать его в умывальник. Здесь также ввожу умывальник. Выбираю вот такой вот панель с несколькими умывальниками. Здесь выбираю, что у меня будет один. Мне достаточно. И размеры его сейчас подведем здесь вручную. Я при помощи перемещения вот так его перетаскиваю сюда. Выбираю вот такой вариант. Так неудобно получается, тогда придется измерить. Выбираю от угла до угла, у меня получается 870 миллиметров. Здесь я ввожу от руки 870 миллиметров. И вставляю его сюда. Он идеально встал, здесь 500 миллиметров. Вот так вот он выглядит сейчас в 3D. Давайте его настроим. Дальше я отключаю фартук, мне не нужен. Передняя панель пусть будет. Выступ у нее поставим 0, чтобы получилась такая ровная столешница с запилом под 45. Высоту оставлю 150. И давайте поправлю еще смеситель. Пусть будет смеситель из стены. Вот такой. Вот так уже выглядит получше. Также мы можем поменять ему отображение. Переходим в настройки и нанесем сюда покрытие. Столешница будет керамогранит. Умывальник пусть останется керамический. Смеситель пусть останется из металла. Передняя панель тоже будет керамогранит. Фартук мы не использовали. Нажимаем ОК. И у нас, почему не применились покрытия, потому что стоит модель. Убираю, нажимаю ОК. Вот. Теперь это смотрится немножко получше. Давайте я все-таки сделаю его не круглым, а прямоугольным. Для этого я выбираю стиль раковины и выбираю прямоугольный. А покрашу его все-таки сам умывальник в белый цвет. В глянцевую белую краску. Вот так вот будет уже поприятнее выглядеть. Теперь мне нужно создать вот сюда полку, вот сюда шкаф. И под умывальник хочу создать тумбу, а над умывальником зеркало. Выбираю умывальник, копирую его, захожу в настройки и ввожу здесь зеркало. Такое и выбираем, придвигаем прям к умывальнику и смотрим в 3D, где оно размещается. Оно слишком низко, давайте поставим повыше на 1200, например. Даже можно еще повыше на 1300. Вот теперь зеркало размещено. Вы можете сделать его немножко повыше. В принципе, как вам удобно. То, что у них сейчас контуры такие зеленые, какие-то бежевые, здесь голубой, это ничего страшного, это я все настрою чуть позже. Теперь создаю сюда два шкафа и тумбу. Это удобно сделать при помощи инструмента шкаф навесной. Также копирую инструмент, ввожу навесной шкаф прямой. Как его настроить для тумбочки, которая будет под умывальником? Давайте я введу ему размеры 870 на 500. Это я запомнил. Высота пусть будет 400. И теперь настроим его отображение здесь. Во-первых, ручку отключу, потому что она мне не нужна. А переднюю панель, вот эту, сделаю ребристой. Выбираем раскладка. И вот здесь ширину обвязки, чтобы поставить максимально возможно маленькую,
можно сделать хитрость. Нажать запятая 1. И тогда она будет приравнена к нулю. Там вообще минимальное значение. Ее даже будет не видно в 3D. Горизонтальная раскладка делаем 0. Здесь делаем 20. И получается вот такой вот рисунок. Но здесь его не особо видно. Вот так вот оно выглядеть будет, когда мы смотрим на него фронтально. Нажимаем ОК. И двигаем этот ящик вот сюда. Чтобы сделать его пониже, я специально выводил команду, чтобы он не перекрывал у нас умывальник. Здесь есть панель команд, и мы опускаем его вот так вот вниз. Смотрим 3D, как это выглядит. Его здесь нет, он, скорее всего, да, с другой высотой, у него высокая очень получилась отметка. И вот так вручную удобно в 3D перетащить его. Вот так это выглядит. Кстати, у нас передняя панель не учлась в его толщину. Как это поправить? Перехожу на номинальные размеры, и размеры будут даны по корпусу. И вот здесь ввожу 500. Теперь он стал поменьше. Также опускаю его на 150 миллиметров под наш умывальник. Так как в умывальнике еще учитывается столешница, значит еще на, получается, 30. И вот так он теперь выглядит. Давайте его покрасим. Я применю сразу замену дерева сосна, чтобы выглядел вот таким вот деревянным. Дальше я дублирую этот шкаф вот сюда и сделаю из него ящик и полку над унитазом. Я его поворачиваю, ввожу здесь размер сколько? 1070, а здесь 200 по глубине короба. Передвигаю вниз, поднимаю его на высоту от 0 1200. Смотрим на это в 3D. Вот так получилось. Теперь сделаем его сам высотой 300. Это будет такая вот полка. И отключим переднюю панель. Это делается в деталях сегмента. Выбираем и нажимаем открытый. Количество полок мне не нужно. Здесь никакие полки. Нажимаю ОК. Вот так вот получается полочка. Через Ctrl копирую его наверх. Задам ему высоту теперь 1200. И из этого я сделаю закрытый шкаф. Перехожу в настройки. Нажимаю здесь дверь. Нажму двупольная дверь. И поправлю у нее переднюю панель. Сделаю просто глухую. А покрасим его в краску глянцевую белую. Вот так это теперь выглядит. Давайте еще не хватает полотенцесушителя, по-моему, добавим полотенцесушитель. Я дублирую унитаз, прихожу в настройки и здесь ввожу радиатор и выбираю вот такой тип радиатора. И разместим его где-нибудь вот здесь. Высота от 0 пусть будет тоже 1000. Смотрим, как это выглядит в 3D. Отлично, ну давайте все-таки немножко вот сюда. Вот теперь готов почти первый чертеж, а именно создана его модель. Теперь давайте я покажу, как работать с графической заменой. И быстро поменять все вот эти разные цвета. Для этого я перехожу вот сюда, в оперативный параметр графической замены. И здесь у меня есть различные варианты, которые уже идут по умолчанию. Они меня не интересуют, я буду создавать свою новую комбинацию. Нажимаю «Создать» и назову ее «Чертеж санузла». И впереди поставлю 0.1, чтобы не путаться. Она появляется сразу вверху.
Здесь просто повторяйте за мной, если вы еще не знаете, как работать с графической заменой. Я создам здесь новое правило. Назову его «Стены серые». Нажимаю ОК и перехожу в настройки этого правила. Вот так нажимаю на 3 точки. Что здесь нужно сделать? Нужно подсказать программе, чтобы она отбирала все стены и перекрашивала их в серый цвет с черными линиями для понятности отображения на чертеже. Как это делаем? Добавляем сюда критерии для отбора элементов. Я выбираю стену и добавлю слой. Стены, которые лежат на слое стены. Я меняю у них перо линии на перо потолще. Вот здесь мы видим толщину пера. Единичка 0,15 мм это толщина пера. 0,3 мм это тоже толщина пера. Выбираю перо потолще. Образец штриховки я менять не буду. Я поменяю перья штриховки. Перо переднего и перо фона штриховки. Переднего плана это вот эти линии, которые сейчас оранжевые. Они пусть будут черными тонкими линиями. И перо фона штриховки. Оно пусть будет очень таким блеклым серым цветом. Советую поставить сразу вот здесь замены для штриховок, чтобы в будущем при использовании штриховок у вас они тоже перекрашивались. Все, больше ничего здесь не изменяю, нажимаю ОК. Это правило добавлено. Давайте проверим, как оно работает. Нажимаю ОК, и стены перекрасились. Теперь мне не нравится, что двери все покрашены в оранжевые линии, сантехника в один цвет, мебель зеленый, полотенцесушитель вообще фиолетовый. Давайте это тоже изменим. Я просто сейчас покрашу все объекты, все линии в черный. То есть я нажимаю добавить правило, и у меня будет двери черные линии. Окей, здесь выбираю все двери и меняю у них только перо линий. Пусть будет единичка. Также добавлю правила для всех объектов, которые лежат на слое мебель, чтобы у них тоже были черные линии. Новое правило. Выбираю модельный вид, слой, слой, мебель. Перо линий пусть будет черное. Нажимаю ОК. Все эти правила сейчас находятся в комбинации чертеж санузла. Нажимаю ОК. Вот теперь чертеж выглядит графично. У нас есть здесь перекрытия. Они отображаются такими голубыми линиями. По сути, они нам на чертеже не нужны. Они нам нужны именно в 3D модели для корректности. Поэтому я сейчас в комбинации слоев для чертежа их уберу. Я выбираю слои. И для плана мебели я скрою слой полы новые, потолок новый и существующие перекрытия. И здесь нажму обновить, чтобы все эти изменения, которые я сейчас провел в окне слоев, применились на мою комбинацию. Нажимаю ОК. И теперь никакие линии мне не мешают. Давайте закончим с чертежом и перейдем к разверткам. Для чертежа у нас осталось только нанесение размеров. Чтобы нанести размеры, выбираем инструмент размер. Выбираем ему слой. У нас он есть. Размеры для мебели. И переходим в настройки. Здесь повторите за мной. И у вас получатся красивые графичные размеры. Выбираю шрифт ГОСТ. 2,5 мм. Фон рамка мне не нужна. Параметры выносной линии оставляем такие. Величина до выносной линии поставим там 25 мм. Линия выноска можно настроить сразу, но она нам, надеюсь, не пригодится сейчас на чертежах. Окей.
Чтобы наносить размеры, мне потребуется привязать курсор вот так к какой-то части и потом к другой части стены. Теперь я нажимаю Backspace на клавиатуре, стрелочку, и у меня появляется курсор в виде молотка. Щелкаю, и размер размещается. Довольно большой шрифт я выбрал, давайте все-таки поставлю 2 мм. 2 мм смотрится намного лучше. Теперь я выбираю пипеткой этот размер и образмерю остальное. Вынесу эти размеры наружу. Я сейчас это делаю просто для удобности. Вообще в дизайне интерьеров принято размещать размеры внутри. Ну, кому как удобнее, то так и работает. Четкой стандартизации пока еще по размещению размеров на чертежах дизайна интерьера нет. Кстати, чтобы копировать размер, я также его выбираю. Здесь выбираю перемещение, нажимаю Ctrl, появляется крестик, и у меня размер копируется. Для чего я это сделал? Чтобы сейчас, выбрав размерную линию, зажать также клавишу Ctrl и щелкнуть на краях двери. И тогда у меня появятся дополнительные размерные точки, чтобы образмерить проем. В принципе, мне пригодится еще размер по шкафу. И на этом все. Как раз вот пригодилась выносная линия, которую я настраивал. Давайте продлим ее до размерного числа. И здесь она тоже пригодится. Тоже продлим ее сейчас до размерного числа. Вот так теперь выглядит наш чертеж. Чтобы сохранить этот чертеж, и он у нас никуда не пропал, нам потребуется использовать виды. Виды — это специальная настройка в Archicad, чтобы запоминать все настройки, которые вы применяли для конкретного чертежа. Это масштаб, слои, отображение модели, модельный вид, графическая замена и так далее. Чтобы вид сохранить, нам нужно перейти в карту видов. Она находится вот здесь справа в навигации по проекту. И вот так вот выглядит этот значок. Должно, кстати, высвечиваться карта видов. Но не высвечивается, вот здесь видно. Поиск по карте видов. У нас автоматически Archicad создает в своем шаблоне какую-то иерархию видов. Мне она не нужна, и вам я не советую ее использовать. Создавайте свои новые виды и пользуйтесь, организуйте свою работу правильно. Я выбираю при помощи клавиши Shift абсолютно все виды и нажимаю удалить. Они мне не нужны. Все, у меня остается только мой проект санузел. Чтобы создать вид, я проверяю масштаб, у меня стоит 1 к 50, остальные параметры у меня настроены. И здесь я выбираю кнопку «Создать вид». Щелкаю сюда, и мне предлагают его назвать. Я выбираю ему ID, можете выбирать, можете не выбирать, и выбираю имя. Назову специальное, и это у меня будет план мебели. Дальше смотрим. У нас здесь есть общие параметры. Это как раз те параметры, которые находились у нас внизу, они перенеслись сюда. Нажимаю «Создать». Для чего создавать виды? Неважно, какие слои у вас будут показаны или какие настройки будут применены к чертежу. Например, давайте я поставлю сейчас масштаб 1 к 100. И здесь, например, поставлю без замены. У меня снова все приобретет такой страшный вид. Щелкая на вид, который мы сохранили, мы возвращаемся к нормальному отображению чертежа. Поэтому сохраняйте виды, называйте их правильно и работайте с видами, так будет намного быстрее и удобнее в будущем. Теперь давайте сделаем план разверток. Мне не нужны здесь будут размеры, у меня для этого есть специальная комбинация. План разверток. Здесь видно перекрытие, давайте их здесь тоже отключу, они не пригодятся. Я на плане разверток отключаю существующие и все другие перекрытия. И обновляю эту комбинацию. Не забывайте нажимать «Обновить», потому что у вас может сброситься все настройки. Все. Теперь давайте перейдем к инструменту развертки. Я его выбираю. Вот так он выглядит. Щелкаю на него. Присвою ему слой развертки. И перехожу в настройки.
Здесь мне потребуется произвести некоторые манипуляции, чтобы настроить. Я здесь стираю все, выбираю автотекст, и мне нужен номер вида. Вот так, чтобы было number. Здесь я введу просто санузел вручную, потому что эта развертка будет для санузла. И продолжаем дальше. Здесь настройки все оставляйте такие, как у вас есть. Глубина пусть будет неограниченная, высота ограниченная. И ограничивать высоту я буду от 0 до низа моего потолка. Хотите, можете делать с учетом вашего нового пола. То есть от минус 100 до 2800 с учетом потолка. Но я сделаю просто, чтобы отображался керамогранит, чтобы сейчас это было на чертежах красиво. То есть от 0 до низа нового потолка чистового 2700. Дальше настраиваем отображение модели. Здесь нам потребуется поменять настройку видимые элементы и поставить здесь покрытие штриховка текстуры без затенения. Это чтобы покрытие керамогранита, которое вы нанесли, отображались сразу на развертке. И также ставим галочку здесь покрытие передний план. Готово. Теперь давайте настроим маркер. Я выбираю, что у меня будет индивидуально для каждой развертки свой отдельный маркер. Выберу, что этот маркер будет выглядеть вот так в окружности. Мне нравится такой. Выберем ему стиль текста. ГОСТ. Пусть будет также 2 мм, но в принципе больше ничего не надо. Нажимаю ОК. И теперь начерчу эту развертку. Я буду показывать стену. Вот эту, вот так будет вид направо. И здесь две стены сразу захватывать низ. Поэтому я веду от этого угла к этому. Построение я выбрал при помощи прямоугольника. Вот здесь вы можете выбрать построение. Как выбрать единую развертку, так и начертить свое построение от руки. В моем случае сейчас удобнее сделать прямоугольника. То есть я хватаюсь за один угол и за другой. Делаю второй щелчок. И теперь курсором сам выбираю, откуда у меня будут точки взгляда на развертке находиться. То есть примерно вот так отвел. Видите, у меня появилась развертка. Теперь я ее выберу и поменяю ей цвета. Вот так намного лучше. Что значит вот эта линия? Эта линия — это то, откуда вы смотрите, вот в данном случае сейчас в левую сторону. То есть, если мы ее отведем сюда, она будет резать унитаз. Если мы ее отведем чуть сюда, то унитаз уже не будет разрезан. Также и здесь. Я отведу ее, например, вот так немножко сюда, эту линию. Здесь меня, в принципе, все устраивает. Мне не нужно видеть унитаз. А здесь я отведу эту линию вот сюда, чтобы у меня захватывалась и вот эта часть стены, и взгляд сюда. Но она у меня сейчас сечет полотенцесушитель. Мне это не нужно. Я щелкаю сюда на край и выбираю вот эту настройку. И теперь могу немножко сместить часть этой линии сечения. Получается вот так. После того, как мы провели эти манипуляции, у нас послетали с нормального своего размещения маркеры. Давайте их поправим. Просто выбирайте и перемещаете вручную так вот за черные точки. Примерно, чтобы это было ровно. Можете выровнять их друг относительно друга. Но мне вот этого достаточно. Как теперь увидеть, что находится на развертках? Давайте сразу сделаем правильно. Перейдем в карту видов и создадим клонированную папку. Щелкаем на второй значок и здесь выбираем развертки, санузел. Посмотрим, какие есть настройки. Комбинацию я выбираю план разверток. Масштаб я выберу 1 к 25. Нажимаю специальный и ввожу его рукой. Графическая замена. Пусть действует чертеж санузла, чтобы все линии оставались черными. Больше ничего менять не нужно. Нажимаем клонировать. Теперь у нас есть клонированная папка разверток, и здесь наша развертка санузла. Смотрим на первый вид. 0.1 санузел, 0.2 санузел, мы увидим раковину и так далее. Перехожу в самый первый вид, и вот так выглядит наша развертка.
Сейчас явно видно, что керамогранит не 600 на 600, это значит, есть какой-то недочет в создании покрытия. Перехожу в керамогранит и вижу, здесь у меня стоит штриховка сетка 300 на 300. Конечно, мне такая не подойдет. 600 на 600. Нажимаю, и вот теперь наглядно отображается раскладка керамогранита. Смотрим следующую развертку, следующую и следующую. Хотите, можете оформить их штриховками. Например, сделать здесь затенение в нишах, чтобы было понятно, что это чуть поглубже, чем вот эта стена. А хотите, можете оставить просто так. В развертках вы также можете образмеривать элементы. Выбирайте размеры. Хотите, выберите им слой развертки, хотите, создайте новый слой развертки, размеры, развертки, аннотации и так далее. И можете наносить здесь размеры, привязываясь к конструкциям. Вот так они будут выглядеть. Но в моем случае они не нужны. Я сейчас делаю просто и объясняю, как создавать развертки, 3D-виды и чертежи. Давайте перейдем теперь к самому главному. Чертеж готов, развертки готовы. Создадим 3D-вид. Переходим в 3D. Применим здесь замену чертеж санузла. У нас наконец-таки становятся черными все линии. Давайте вручную поменяем для перекрытий линии. Выбираем линии контура, пусть будут с пером 1. Все, теперь у нас линии контура перекрытий тоже черные. Отлично. Как сделать, чтобы было видно санузел внутри? Нам понадобятся специальные плоскости сечений. Чтобы их открыть, нужно нажать вот здесь. Щелкаем, и у нас включаются специальные плоскости сечения. Если у вас они были созданы в проекте, возможно, у вас все пропадет. Если работаете впервые, то все будет то же самое, как у меня. Дальше щелкаете на стрелочку и создаем специальную плоскость сечения. И вот так немножко подрезаем ей наш санузел. Также я создам эту плоскость сечения сбоку. И сверху. Вот так. Завершить. Теперь мне нужно перейти из такого 3D вида с перспективой в аксонометрию, потому что на чертежах мы используем аксонометрии. Я перехожу в карту проекта, это первый значок здесь, и выбираю общая аксонометрия. Вот меня переместило в другое 3D окно. Щелкаю 2 раза средней клавишей мыши и приближаюсь ближе к моему чертежу. Теперь смотрится совсем по-другому. Давайте настроим этот вид. Для начала уберем плоскости сечений. Выбираем и нажимаем. Показать плоскости сечения. Оно сейчас горит, оно должно погаснуть. Вот. И плоскости пропали. Если вы выключите эту настройку, то у вас просто пропадут плоскости сечений и снова появится вот эта коробка. Нас это не устраивает. Я включаю плоскости сечений и отключаю их отображение. Теперь давайте дальше настроим отображение нашего 3D вида. Потому что сейчас есть тени, мне они не нужны. Нажимаю правой кнопкой мыши и выбираю стили 3D. Пусть будет упрощенная окраска. Вот так выглядит уже намного лучше. Выбираю полотенцесушитель, который загораживает мне вид, щелкаю правой кнопкой мыши и нажимаю «Скрыть выборку». Он мне не нужен. Вот теперь выглядит классно. Но у нас не белый, а синий фон. И при размещении на листе он будет мешать. Поэтому я перехожу также в стиле 3D. И здесь поставлю белый фон. Нажимаю ОК и ОК. Вот теперь чертеж выглядит хорошо. Вы также можете сохранять это в векторной графике. Выбрать отображение. Упрощенная краска, например, векторный. И оно будет отображаться у вас так. Но мне хочется сейчас показать с текстурами, поэтому я сохраню с текстурами. Просто выбираю упрощенная окраска. Чтобы сохранить вид, перехожу в карту видов и нажимаю «Создать новый вид». ID я ему задам специальный, у меня будет ID 3D.
это для заголовка чертежа. И имя у меня будет вид санузла. Все оставляю так же и нажимаю создать. Теперь, как вы не меняете все, когда вы переходите на 3D вид санузла, у вас также все возвращается. Давайте перейдем к завершающей стадии – размещения чертежей на листах. Для этого переходим в книгу макетов. И здесь у Archicad опять заготовлен для нас шаблон. Это макеты. Как я уже рассказывал в видео про макеты, ссылка будет в описании на это видео, нам они не нужны, мы будем создавать свои. Поэтому давайте я удалю все белые макеты, они мне не нужны. Но мне приходится оставлять один, потому что все удалить не позволяет программа. Нажимаю удалить. Папка мне тоже не нужна. Я ее удаляю. А основные макеты не трогаем, потому что основной макет, вы можете также посмотреть видео, я там объяснял, что такое основной макет и как с ним работать. Теперь я создам новый, обычный белый макет. Щелкаю сюда и назову его чертежи санузла. Формат у него будет альбомный А3. Создаю. И вот создался мой лист, который я буду выводить на печать. Теперь в навигаторе выбираем карту видов. И можем перетащить сюда эти чертежи. Я перетащу план мебели. Я перетащу развертки полностью папкой. И перетащу 3D вид санузла. Щелкаю 2 раза средней кнопкой мыши. И вот у меня появляются мои развертки. Они сразу разместились по умолчанию такими огромными, но это легко поправить. Настройки, рамка по размеру чертежа. И нажимаю ОК. И вот они у нас разбросаны здесь по чертежу. Давайте их выровняем. Нажимаю редактор, выровнять. И вертикально вверх. И редактор, выровнять. И пусть будет по левому краю. Теперь мы хватаемся за этот маленький, но видимый кусочек с развертками и переносим их вот так на лист. Готово. Они лежат одна на другой, потому что мы выравнивали их. И можем их вот так распределить. Также я сейчас поступлю с чертежом вот этим и вот этим. Выбираю настройки, рамка по размеру чертежа. Так как у меня был здесь еще лист ненужный, он и появился. Давайте я его удалю. Он мне так и не потребовался. Удаляю, перехожу в чертежи. И теперь у меня все выровнялось. Дальше. Здесь я вручную пододвигаю границы вот так к краям. И могу смасштабировать этот чертеж. Давайте также нажимаю Ctrl-K и немножко его уменьшу. Пусть выглядит вот так. Развертки. Смотрим. 1, 4, 3, 2. Размещены они неправильно, поэтому мне придется вручную их подвинуть. Четвертую в самый конец, а эту вот сюда. Для удобства мы можем их распределить при помощи специального распределения. Для этого я их выбираю, перехожу в редактор, распределить и просто нажимаю специальное распределение. Здесь выбираю такие настройки и распределю их вот примерно до сюда. Вот так они разместились у меня на листе. Давайте я выберу им нормальные заголовки, а не вот эти голубые. Я сразу выбираю все мои чертежи, нажимаю настройки и настрою здесь заголовок. Выбираю графу заголовок и нажму заголовок в рамке. Перо его пусть будет также единичка. Нажимаю ОК. И вот теперь заголовки почти готовы. Нужно сделать их чуть поближе. Для этого я перехожу в заголовок чертежа. И здесь ставлю не 10 мм, а допустим
3. Вот так намного лучше. Сейчас я смасштабирую еще раз чертеж 3D вида. Подвину его вот так сюда. На нем мне, кстати, не нужно, чтобы отображался масштаб, поэтому я его отключу. Перехожу в настройки, заголовок чертежа и показ масштаба отключаю. Все. И у меня подписывается ID 3D, вид санузла. Здесь 0.1 санузел, 0.2 санузел. И мне нравится такое отображение, довольно классное, красивое. Сейчас чуть подвину, чтобы они у меня помещались. Здесь у меня 1 к 50, план мебели. Помимо плана мебели нам еще потребуется маркировочный план. Давайте сохраним быстренько его вид. Переходим на план мебели. Щелкаю 2 раза средней кнопкой мыши и переключаю здесь на план разверток. Здесь у меня появляются развертки и пропадают размеры. Я сохраняю новый вид. 2. План разверток. И нажимаю создать. Этот же вид я перетягиваю сюда на лист. Пипеткой воспринимаю параметры от этого чертежа, я передаю вот этому. Единственное, что не передается, это рамка по размеру чертежа. Выбираю. Нажимаю ОК. И вот теперь все размещено так, как надо, и наш чертеж готов. У нас есть план мебели с размерами, у нас есть план разверток, сами развертки с номерами и 3D вид. Все, теперь давайте сохраним этот чертеж в формат PDF для печати. Для этого нужно, чтобы обязательно у вас лист находился в рабочем поле. Выбираете его вот здесь, нажимаете «Файл», «Сохранить как». Здесь выбираете PDF. И здесь я напишу чертеж. Параметры документа выбраны в навигаторе макет. Нажимаю ОК, нажимаю «Сохранить». Теперь, когда я перехожу в папку, открываю чертеж, и вот так он выглядит. Можете выводить на печать. Ctrl-P и печатайте вперед. В этом видео вы узнали, как создавать чертежи, как работать с графической заменой, со слоями, как создавать развертки и делать красивый 3D вид. Очень много всего. Ссылки на другие видео будут в описании. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите мне, записывайтесь на консультации. Всем пока!